Мазероновская крепость. В таком состоянии. Надо сохранить этот уникальный объект. Стены сохранившиеся.
Сейчас мы находимся на одной из башен крепости. Здесь мы видим винтовую лестницу. Вот мы вырыли даже вот для исследования цокольный этаж, который находится внизу. И есть центральный столб. С опоры вот этого центрального столба здесь была винтовая лестница. Для чего все это делалось? Это делалось для того, чтобы сами стены имели высоту 6,5-7 метров и как минимум предположительно два уровня. Но при нападении, там, при войсковых вот этих операциях солдаты, воины поднимались по этой винтовой лестнице. Некоторые, вот мы здесь видим бойницы, да, первый уровень. Угу. И по винтовой лестнице воины поднимались на второй этаж. Видимо, здесь были настилы какие-то, да, на второй этаж. И со второго уровня были видны вот такие бойницы тоже сверху. К сожалению, они сегодня не сохранились. Объект очень красивый, интересный. Да, надеюсь, в следующий раз, когда мы будем уже делать какой-то репортаж, здесь будут ясно проводиться необходимые работы. И еще дополнение. Вот если приставы имеют одинаковых размеров. А с чем это связано? Это скорее, ну, они не отлитые, скажем так, блоки, потому что вот таких стойких форм никто не стал бы делать. Это камни, да? Видимо, вырезанные камни. Здесь бойни. Это уже с другой стороны, вот эти ворота. Бойницы тоже мы видим. Правда, с годами их уже некоторые кирпичами обложили. Вот он смотрится, да, он? По всей длине крепости находятся бойницы, из которых стреляли и защищали крепость воины. Ну, солдаты. Да. И, видимо, вот эти главные ворота, они сохранились в достаточно неплохом состоянии, особенно нижняя часть. Но здесь видно, да, вот вкладка вот этих. Да, между блоками, так называемыми блоками, находится раствор, тонкий раствор,